Катя, ну где бы мы с тобой еще могли встретиться? Две акторки молодого театра, как на кинофестивале. Рада тебя видеть. Слушай, ну не так давно ты познакомила світське життя зі своим коханим человеком. Чи маємо мы надежду и сподівання на то, что уже скоро будет веселье? Чи зробив уже пропозицию руки и сердца? Мы оттягиваем этот сладкий момент. На самом деле мы сейчас планируем летний отпуск, поэтому для меня это немного ценнее. Я очень хочу отдохнуть от всего. Брак, по-моему, не так-то легко. И отдыхать в нем не приходит. Çünkü <laughs> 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 и света, все от тебя зависит. Про какое веселье ты, Катерина не мечтаешь? Вообще, я всегда смутно себе представляла огромное количество гостей, как на грузинской свадьбе. Мне почему-то казалось, что вот когда воруют невесту, вот меня должен украсть жених и куда-то подальше от всех увезти, чтобы они праздновали где-то вдали от нас, а мы сами улетели куда-нибудь на воздушном шаре на необитаемый остров. Но на самом деле, мне кажется, что я применю свои актерские, режиссерские способности, я что-то придумаю. То есть это не будет белая сукня, ракс и гуляк? А Это будет что-то неординарное. Ну да, я, например, его одену, убил супню, а сама одену черный костюм. Вау! Я шучу, конечно, но я что-то поменяю. Можешь влаштовать но ну, такой божевельный дим. Да, конечно, конечно. Я, я взрывная, меня любят приглашать в компании. Мне много не надо для того, чтобы прийти в состояние кондиции, когда можно чудить.